Один двигатель из 33 отключился на подъеме. После отделения у ступени забарахлили еще несколько рапторов, и ускоритель не дотянул до точки приводнения в Мексиканском заливе. Корабль потерял двигатель уже в космосе, но бортовой компьютер сам перераспределил нагрузку и все равно вывел его на орбиту, где выпустили 22 спутника. Из-за проблем с двигателями отменили повторный запуск в космосе, а это была главная проверка дня. Без нее не получится управляемо сходить с орбиты.